Всем доброго времени суток, мои дорогие подписчики, и это мое новое видео Майнкрафт Машинима. Как я вам напоминаю, Машинима это разные механизмы. Сегодня мы будем с вами, ребят, строить, как вы думаете, камин. Камин. Вот так вот должен выглядеть камин. Значит, смотрите, вот так он выглядит. Мы нажимаем на эту кнопочку, загорается он, и нажимаем на эту кнопочку, и он выключается. Итак, приступим к постройке нашей. Так, во-первых, берем сюда блок. Дальше делаем вот тут прутья. Сюда ставим блок, ступеньки из кирпича. И делаем нашу трубу. Дальше, ребят, мы берем с вами кнопки. Итак, где-то у меня здесь есть механизм. Вы можете взять деревянные кнопки. Вот я возьму деревянные кнопки. Мне вот они больше предпочитаются. Итак, во-первых, ставим сюда одну кнопку. Во-вторых, берем и ставим, ребят, сейчас вот сюда, возле камина. Дальше, что еще? Теперь мы заходим снаружи. Вот как она выглядит изнутри. Тут, в принципе-то, ребят, и ничего такого сложного и нету, но все равно тут надо, ребят, как-то потрудиться, так что давайте приступим к работе. Итак, сюда ставим, ребят, диспенсер. Дальше берем наш раздатчик, ставим, так, сейчас я возьму свой лук и убью этого слизня. Так, ставим сюда наш диспенсер. Ребят, дальше идем обратно и ведем к диспенсеру наш сигнал. Этот сигнал мы подводим, ребят, к нашей кнопке. Вот тут наша находится кнопка. Дальше. А этот сигнал мы, ребят, должны привести к другому механизму. Это он будет находиться вот здесь. Возьмем липкий поршень, ребят. Дальше возьмем незерит. Незерит он называется, я не знаю, почему его переполнили разработчики, поменяли его название, но, в общем, он так вот называется, ребят. Ставим вот сюда липкий поршень. Берем его, ставим его вот сюда. Так, это я тут поставлю, ребят. Сюда ставим незерит. Дальше ведем к этому поршню, ребят, наши... Тут надо закрыть. Закроем. Незерит нам больше не понадобится. Дальше ставим вот сюда диспенсер. Берем наш редстоун, берем. Извиняюсь, я его выронил. И ведем наш редстоун к нашему репитеру. Да, повторителю. Репитер это уже другое. Вот как у нас выглядит. Дальше. Чтобы у нас огонь загорался, нам нужно, ребят, положить в раздатчик зажигалку. Огниво по-другому. Огниво. Кто как предпочитает. Итак, сейчас давайте проверим, как же работает наш камин. Вот как они вроде похожи. Дальше нажимаем сюда кнопочку. Наш камин горит. Теперь нажимаем на эту кнопку, и он выключается. Да, ребят, и у нас все получилось. Еще вы можете менять, но я вам не советую, ребят, рядом с камином ставить что-то из древесины. Так как вы знаете, что огонь может поджечь, конечно же, древесину. Это уже логически. Итак, ребят, как же работает у нас? Вот горит огонь и не горит. Почему он работает? Потому что у нас поднимает поршень этот блок и тушит. Конечно же, ребят, огниво, зажигалку вы должны будете менять, потому что на нее быстро кончается, можно сказать, ее заряд огня. Так что я вам советую побольше зажигалками, если вы хотите там у костра посидеть побольше в Майнкрафте. Ну вот, ребят, получилась наша постройка. Даже, смотрите, чтобы задекорировать до конца наш каминчик, мы можем взять рамку, ребят, и часы. И повесить над нашим камином часы. Вот, ребят. Они показывают время нашего сейчас в Майнкрафте. А мое видео, ребят, подходит к концу. Если вам это видео понравилось, ставьте лайки. Я надеюсь, вы уже его поставили прямо сейчас перед началом видео. Если вам понравилось видео, конечно же, говорите своим друзьям. Подписывайтесь на мой канал. А я с вами прощаюсь. Всем удачи, всем пока-пока.